У нас есть подозрение, что э, данные сделки могли быть профинансированы э, Российской Федерацией и государственными банками. И цель этих сделок была реальный контроль над частью, российского, э, над частью украинского медиапространства со стороны Российской Федерации. После чего кукловоды из Москвы дергают и, показывают, и рассказывают, что показывать на тех или иных телеканалах. И сейчас это будет определенный тест для Генеральной прокуратуры и для всего украинского общества. Если будет допрошен Фирташ, Хорошковский, Левочкин, лица, которыми уполномачивались на проведение подобного рода операции, будет выяснено, и предъявлено обществу информации о том, за какие средства проводились подобного рода сделки и покупки, то я думаю, что тогда Генеральная прокуратура этот тест пройдет. Если это дело будет пытаться замалчиваться и, так сказать, уходить никуда, значит, у нас олигархи остаются у власти. И олигархи у нас не только Коломойские, а есть тот же Фирташ, который вот находится в Вене под следствием ФБР и до сих пор, пока его так и не экстрадировали в Соединенные Штаты Америки. Есть другие владельцы телеканалов, которые непосредственно влияют на информационную политику нашего государства. Граждане должны знать, кому принадлежат те или иные средства массовой информации, а не чтобы это скрывалось. Также...